И всем привет, ребята, с вами я, Скилловик, и сегодня мы будем снимать тест-драйв одной гоночки. Где она? А, вот она. Чего? Не ставится. Вот, поставилась. Вот, мы в нее сели. Функции. Завести. Не, ну это, наверное, очень быстрая машинка, потому что очень быстро... понятно. Как? Вот. Потому что она гоночная, я качал ее, там написано было спорт. Конечно же, она гоночная. Сейчас мы проверим, как бы сказать так. Не на болото, только не на болото. Есть. Не, ну она выносливая, конечно. Но она низенькая, и из-за этого она пиковая, так сказать. Боже, она так гудит тупо. Ненавижу такое. Поехала так легко. Как ничего не бивало. Ай, блин. Могу на ней. Не могу на ней. Ай. Ребята, если что, пишите, какую мне тачку скачать. Я ж не могу угадать, какую вы хотите. Ой-ой-ой, жесть. Ах, офигеть. Жесть. Не, ну поворачиваю она, конечно, без дрифта. Видно, что двигатель заглох. Ну, она, как бы вам сказать, достаточно хорошая. Да, понятно. О, выехал. Слава богу. А ну, в дрифте какая она. Почему она прыгает? Как ее так? Дрифте она такая. По воде попробуем, чтобы она проехала сейчас. Драйв, мне кажется, будет на славу. Ой. Она прыгает. Это ее минус. Проехала достаточно таки. Боже, мне раздражает так ее звук. Блин. Она как старая. Эта машина реально как старая, ребята. Не могу, это жесть самая настоящая. Просто... Какая какая-то машина. Мини-тест-драйв мы провели. Не 50-50, но на что-то это и пойдет. Ну что ж, ребята, с вами был я, Скилловик. Всем бай-бай.